сколько много книг, чтобы почитать. Детство Толстой, прошлый век. Астафьев кража – это про преступников. Тарас Бульба – это про войну. Степной ветер, Ирина Дегтярева. При чем тут степной ветер? Нужно узнать. Хорошо, что я не цирковой. Хочу лежу, хочу отдыхаю, никаких репетиций. Мишка бросил виноградину в рот и хрустнул косточками. Из другой ягоды косточки он достал и рассмотрел их с интересом. Как из этой крошки огромная лоза вырастет? Он уважительно покосился на заросли винограда. Мишка выскочил за ворота, пробежал немного по улице и забрался в густой малинник, проросший сюда из стада тетки Марьяны и притягивающий детей. Слава Богу, я дома. Я прочитала эту книгу и советую ее прочитать всем, потому что она показывает, как двоечники становятся успешными.